После появления Бруно я начала замечать, что после стирки на вещах остается шерсть. Меня это не устраивает, и что-то нужно делать. Я для себя выбрала надежный бренд Беко. У этой машинки 7,5 килограмм загрузка, инверторный мотор, то есть это он более долговечный, и у него есть защита от накипи. 15 программ разных типов тканей, беспроводное управление с телефона через приложение. Ребята, это мега удобная вещь. Я могу быть не дома, но моя машинка стирает. И самое для меня главное было функция удаления шерсти животных. Вы представляете, какое это нонсенс для тех, у кого есть животные. Вот так вот зажимаем на 3 секунды, и все, вуаля, лапка загорелась, и у нас на вещах нет шерсти. На самом деле это просто мега крутая функция для тех, у кого есть домашние животные. Также мне нравится ее обалденный дизайн. Серо-черные цвета впишутся в любой интерьер ванны. Поэтому я вам рекомендую данную стиралку.